пели вьюги, хоронили Магдалину, цирковую балерину. Провожали две подруги-акробатки. Шел и клоун, плакал клоун, закрывал лицо перчаткой. Он был другом Магдалины, просто другом, не мужчиной. Чистил ей трико бензином, и смеялась Магдалина. Ну, какой же ты мужчина, ты чудак, ты пахнешь псиной. Бедный Пикколо Бамбино. На кладбище снег был чище, голубее городского. Вот зарыли Магдалину, цирковую балерину, и ушли от смерти снова. Вечерело, город ник в темной сумеречной тени. Поднял клоун воротник и, упавший на колени, вдруг завыл в тоске звериной. Он любил, он был мужчиной. Он не знал, что даже розы на морозе пахнут псиной. Бедный Пикколо Бамбино.